Эти брокеры украдут твои деньги и заблокируют твои счета. Приветствую, товарищи трейдеры! Сегодня речь пойдет о 3 трейдерских платформах, которых язык не поворачивается назвать брокерами. Скорее, грязные конторы. Итак, давайте не будем медлить, переходим к топу этих грязных контор. Кстати говоря, да, обычно снимают все топы лучших брокеров на бинарных опционах, а сегодня я решил сделать что-то необычное и рассказать о самых конченых платформах, которые украдут ваши деньги и оставят вас с дыркой в кармане. И первая контора в нашем топе — это BinTradeClub. Есть такой видеоблогер Папа Трейдер, он уже давно ведет свою деятельность, и раньше он торговал, к примеру, на брокере Binarium. Там никаких вопросов нет, окей. Сомнительно, ну окей. Но 2 года назад, как только вышел брокер BinTradeClub, он перешел как раз-таки на данную платформу и по сей день продолжает на ней торговать. На самом деле, да, брокер скатился, сейчас о нем побольше расскажу, но однозначно знаете, что сейчас Папа Трейдер втирает вам полную херь по поводу этого брокера, ибо этот брокер уже давно не выводит деньги. По самой платформе сказать особенно нечего, да, дизайном она сделана весьма себе неплохо, но мы здесь не за дизайном, мы здесь за начинкой самого брокера. Итак, данный брокер на самом деле блокирует трейдерские счета. У меня заблокировали счет более чем на 300 тысяч рублей. Да, это действительно так произошло, это в середине лета, и, в общем-то, компания поначалу меня очень долго морозила с выплатами, то есть изначально выплаты, да, действительно были. Я даже снимал обзор на данного брокера, ибо тогда с ним было все просто шикарно. Но далее мне начали поступать различные сообщения от трейдеров о том, что деньги данный брокер не выводит, и на самом деле не было похоже, что это действительно так. Люди могли просто не пройти верификацию, к примеру. Но потом данная ситуация участилась. Меня это действительно уже как-то начало волновать, ибо я делаю обзор на брокера, а брокер может начать кидать клиентов. И теперь я всегда на 100 раз перепроверю брокера, прежде чем вообще о нем рассказывать. Итак, сумма 300 тысяч рублей. Поначалу, да, брокер на самом деле выводил определенные заработанные суммы, после чего брокер вообще начал творить какую-то херню. Для начала выплаты окей, типа они проходят, но потом они, короче, через некоторое количество дней приходит оповещение о том, что не удалось провести выплату. После чего мой аккаунт и вовсе был заблокирован, после того, как я сказал, что я расскажу об этом аудитории. В общем-то, рассказывать уже нечего, потому что я, блядь, банально не могу войти в этот аккаунт, мне его нахер снесли. Также история моего подписчика, которого кинул данный брокер. В общем-то, поначалу он зарабатывал неплохие деньги, да, действительно, он очень много заработал, он крутой трейдер, но сумму в 150 тысяч рублей, вернее 147 тысяч, насколько я помню, или 148, в общем-то, ему ее просто не вывели. Под конец своей честной, назовем это так, работы BinTradeClub на самом деле начал кидать клиентов, и подписчик обратился ко мне с данным запросом, мол, вот эту вот конкретную сумму, хотя это гораздо меньше, нежели то количество денег, которое он выводил ранее, брокер просто решил не выводить. Вернее, как? Поначалу его морозили, перекидывали с одного платежа на другой, то есть сначала говорили, выведите на не на криптовалюту, а на обычный кошелек типа Kiwi, потом WebMoney, туды-сюды, в общем, вот пинали просто. Потом уже сказали, выводите на карту Сбербанка конкретно. Он пробовал, у него и там платежи отклоняли, притом между каждыми сообщениями отвечала поддержка очень долго. Проходило в среднем 2-7 дней. В общем-то, я думаю, здесь просто нечего более рассказывать. Подписчик обратился ко мне, пытались, кстати говоря, и на мою карту также выводить, но это было максимально безуспешно. Брокер отклонял абсолютно все, после чего вообще он улетел в игнор, а его аккаунт в бан. С этой брокерской конторой я вам явно не рекомендую иметь никаких дел. Итак, следующий брокер в разделе грязных платформ у нас будет Alimtrade. В свое время, 4 года назад, я начинал торговать именно с этого брокера. Если кто-то помнит, был такой ранее Rapper Trader, который всех зазывал на данную платформу. Да, действительно, в то время брокер был неплохой, но уже тогда была проблема с убытком в 1 пункт. Сейчас многие брокеры, кстати говоря, данный брокер такой фишки не имеет, предоставляют возможность при убытке в 1 пункт, допустим, вернуть вам 50% от стоимости. Это на самом деле честно, но у брокера Alimtrade это была повсеместная проблема. Они кричали из каждого чайника. В общем-то, и у меня такая проблема сложилась. В свое время, почти 4 года назад, я закинул туда буквально 50 баксов. С этого началась моя торговля. Да, именно с этого брокера я начинал. По итогу эти 50 баксов я пинал примерно 2 месяца. То есть туды-сюды аккаунт скакал от 30 до 50 долларов. Но в чем был главный подвох? Если брать по моим сделкам, то чаще всего я заключал в день
день две сделки. Первая сделка на доллар, чаще всего, даже если сделка шла в убыток, то в 1 пункт она все-таки закрывалась с прибылью. Вторая сделка на $3, и в том случае, если она закрывается неплохо так с прибылью на несколько пунктов, то резкий скачок цены закрывал ее в 1 пункт в убыток. И как бы хер с ним, было очень сильно заметно, что брокер подкручивает котировки. Но следующий случай, о котором я сейчас расскажу, просто поверг меня в какой-то нереально дикий ахуй. Пиздец. Как это еще назвать-то? Украду буквально 10 секунд твоего времени, но ты послушай. У меня есть телеграм-канал, в котором я абсолютно бесплатно каждый день раздаю криптовалюту. Получать ее может абсолютно каждый, вступивший в мой телеграм-канал. Помимо всего, каждый день в канале выходят информационные посты по трейдингу, благодаря которым вы можете обучаться торговле на бирже. Также торговое сообщество станет твоим ежедневным виджетом для получения актуальных курсов ведущих активов. Также в канале есть ежедневные рекомендации по торговле на валютных парах на нынешний день. Ссылку на мой телеграм-канал вы сможете найти в описании под этим видео. Но это просто, это было ужасно. С их стороны, учитывая то, что я тогда только начинал, вот, и это могло вообще сильно предотвратить мои дальнейшие действия в трейдерской деятельности, профессии. У данной платформы, не знаю, сейчас есть или нет, но раньше была такая фишка, как колесо фортуны. На Новый год они ее подключали, и, в общем-то, там можно было выигрывать какие-то призы. На тот момент, насколько я помню, у меня осталось что-то около $26 на депозите, и мне в колесе фортуны постоянно выпадали безрисковые сделки. Что такое безрисковая сделка? Это когда ты заключаешь позицию, допустим, на $10, у тебя есть безрисковая сделка на $10. В случае, если позиция заходит с прибылью, то ты выносишь прибыль. Как раз таки, допустим, при выплате 89% ты вынесешь где-то, ну, почти $9, короче. А в случае убытка ты ничего не теряешь, и сумма, которую ты загрузил в сделку, то есть $10, будет тебе возвращена на аккаунт. И тут, казалось бы, все классно звучит. У меня теперь есть безрисковая сделка на $10, а на тот момент это были действительно хорошие деньги, учитывая то, что у меня тогда всего депозит на 2 месяца был $50. Можно посчитать, что это 1/5, блин, это 20% от депозита. Итак, что же происходит с этими $10? Я заключаю безрисковую сделку, я четко помню этот момент, когда я нажал активировать безрисковую сделку. Заключаю позицию на $10, и, во-первых, сделка заключается не безрисковая, блять. Не безрисковая. Я помню четко, что я нажимаю, там такая иконочка была, не знаю, как сейчас это здесь представлено, ибо дизайн очень сильно поменялся за последние вот почти 4 года. В общем-то, ну не сильно, но изменения заметные. Я нажимаю безрисковую сделку, я четко помню, как нажимаю эту кнопочку «Активировать безрисковую сделку», и у меня активируется самая простая сделка. Окей, баг на платформе, хорошо, я согласен, но если бы мне кто-то хотя бы помог с этим как-то решить данную проблему, но, конечно же, в поддержке меня послали нахер. Но это еще не самое интересное. Эта сделка на $10 заходила неплохо так в прибыль. Но в конце, буквально за секунду, за миллисекунду, я даже разглядеть этого не успел, как сделка просто резким образом на 1 пункт закрывается в убыток, отстреливает вверх, и все. Вы получили убыточную сделку, Роман Александрович. Да. Мое имя и отчество. В общем-то, и после подобной ситуации, когда мне вместо безрисковой сделки, во-первых, брокер сам по себе решил активировать рискованную сделку, да, после данной ситуации я решил уйти с данного брокера, ибо, ну что это такое? Брокер сам решает, какую сделку тебе активировать. Когда ты нажимаешь активировать безрисковую сделку, тебе активируют обычно, но это как-то не очень на самом деле красиво выглядит со стороны брокера. Плюсом ко всему убытки в 1 пункт, которые действительно являются правдой, ибо брокеру конкретно этому выгодно закрыть вас в убыток. С данной конторой я также вам не рекомендую вести никаких дел. Переходим к следующему брокеру, и его сейчас даже нельзя открыть в Российской Федерации. Это брокер Binomo. Его очень сильно форсили в тот момент, когда TikTok еще был разрешен, и как раз таки он был на пике хайпа, но вернее в ТикТоке можно было спокойно выкладывать видеоролики. Binomo очень сильно форсили. Все эти трейдеры с Binomo, я думаю, вы даже этот мем могли слышать. В общем-то, по самой платформе сказать сильно нечего, к самому брокеру особых претензий нет, кроме того, что они, блядь, блокируют счета. Да, мне дважды блокировали счет на данном брокере, это какое-то сумасшествие. Я когда на нем торговал, все, конечно, было неплохо, все классно, мне нравился интерфейс и тому подобное, его правила. Кстати говоря, про правила еще поговорим. Но мне 2 раза блокировали счета, когда я пытался вывести хотя бы какие-то суммы наторгованные. То есть я хотел вывести прибыль, ну да, суммы там относительно небольшие, по сути дела, это было 200, и во второй раз, по-моему, 4
400 или 550 баксов, что-то такое, вот какая-то, что-то рядом с этим баксов, и мне просто блокировали аккаунты, оба раза притом. И это было с разных IP-адресов, если что. Самое интересное, это их торговые правила. Вот если ты, к примеру, закинул на платформу 10 баксов и такой, я сейчас расторгуюсь, заработаю 20 баксов, выведу и пойду куплю себе, ну, то можно купить на 10 баксов. Кофе с гамбургером. Итак, пойду я куплю себе кофе с гамбургером. Компания Binomo скажет, иди ты нахуй. Все дело в том, что тебе нужно будет совершить 10-кратный оборот, и только в таком случае тебе поставят деньги на вывод. Либо совершить x10 к своему депозиту. Они придумывают каждый раз абсолютно разные правила для своей платформы и могут, собственно, выдавать вам вот эту вот информацию. Типа, ты хочешь вывести свои $10 на торгованной прибыли и вполне вероятно еще 10 даже оставишь на самой платформе. Сделай 10-кратный депозит. Или сделай 100-кратный оборот. Нихуево, да, правда, действительно. Извините меня, сделать 10 баксов сверху, это нормально. А сделать x10 к депозиту, блядь, ты его потеряешь скорее. Ну, если ты разово это сделаешь. Как бы по самой платформе я даже говорить не хочу. В подобную помойку, очень сильно напоминающую Bintrade Club, лучше всего не лезть. Если Olymp Trade хотя бы все всегда без вопросов выплачивали, по крайней мере в тот момент, сейчас не знаю, то данные две помойки просто идут нахер. И на фоне этого я хотел бы порекомендовать вам 3 компании, которые действительно являются классными на рынке бинарных опционов. Итак, ну если не торговать на подобном дерьме, то где-то же надо торговать. Ссылки на оригинальные сайты брокеров, которых я сейчас порекомендую, вы сможете найти в описании под этим видеороликом. Итак, первый брокер InTradeBar. Данный брокер себя хорошо зарекомендовал. Он как швейцарские часы, да, терминал у него простоват, возможно, скучноват, но тем не менее он как швейцарские часы работает уже больше 8 лет, кстати говоря, и действительно хорошо себя зарекомендовал на рынке бинарных опционов. Никогда с ним никаких проблем нет. Он является топ-1 брокером на рынке бинарных опционов. Ссылку, как я уже сказал, сможете найти в описании. Второй брокер — это брокер Pocket Option. Я также на нем веду свою работу. Компания на рынке уже около 6-7 лет. В общем-то, с ней также никогда никаких проблем не было и нет. Большое количество крутых функций, фишек, ну и сама платформа выглядит посвежее, поновее. На ней действительно приятно вести свою работу. Ну и также брокерская компания Ayaza Trade, которые хорошо себя зарекомендовали на рынке бинарных опционов за счет своей работы с клиентами. Действительно, никогда никаких проблем нет, а если что-то вдруг случается, то они всегда помогут вам решить любые вопросы. Данная компания зарекомендовала себя в плане своего комьюнити крепче всего, идет очень большая работа с клиентами. Брокер действительно запаривается над тем, чтобы все были довольны, и ни у кого никогда не было никаких проблем. Служба поддержки, кстати говоря, работает круглосуточно. Ну и сама платформа выполнена просто шикарно, дизайнерски она вызывает во мне бурю эмоций, а про функционал я и вовсе молчу. Он здесь действительно шикарный. В общем-то, также на данном брокере я держу весьма себе хорошую сумму для торговли, и именно этим 3 брокерским компаниям я доверяю. Ссылки на оригинальные сайты этих 3 брокеров вы сможете найти в описании под этим видеороликом. Всем желаю удачных торгов. У микрофона был Филкоми. Пока!